Друзья, всем привет! В этом ролике будет обзор камин мангала размером 153 см на 114 см. Отличительной особенностью данного барбекю является его многофункциональность и практичность. Об этом я расскажу чуть-чуть попозже. А теперь давайте перейдем к порядовке. Выводим с 1 по 4 ряд периметр, внутрянку засыпаем песком или закладываем забутовочным кирпичом. Пятый ряд выступаем по фронту на 6 см и выступаем также одним кирпичом по бокам тоже на 6 см. Как выполнять подобную арку, я рассказывал вам в прошлых роликах. Для тех, кто пропустил, я вкратце расскажу, в принципе еще приложу фотографии. Заранее мы вырезаем из ОСБ, фанеры или пеноплекса необходимый нам радиус. Затем мы отмечаем кирпичи на клиновой рез и шлифуем эти кирпичи. Только после этого можно приступать к кладке арки. Ее ведем мы одновременно с основной кладкой. По-другому кладка не получится. В 22 ряду мы вырезаем и закладываем так называемые клыки, потому что на 23 ряд у нас кладется полочка. Посмотрите на то, как вырезается данный кирпич. Сама полка представляет из себя просто два скругленных кирпича, которые обрезаны в размер 18,5 см. В 25 ряд кладем две поворотные задвижки. Производители могут быть разные, значения не имеет. 28 и 29 ряды мы выступаем по 3 см по периметру, кроме задней стенки. Затем у нас идет сужение к трубе. С фронта до задней стенки уступ идет по 6 см, по бокам идет по 12 см. Вот в принципе и вся порядовка со сборкой. И вы спросите, ну и что же тут такого уникального? Обычный мангал, обычный камин, то есть ничего сверхъестественного. И тут давайте мы рассмотрим саму топку мангала поподробнее, и я покажу вам, в чем здесь уникальность. Во-первых, можно жарить просто мясо. Во-вторых, можно использовать как камин, огонь находится очень низко и начинает греть все-таки с ног, а не просто голову. Третье. Возможность готовки в казане, подвешивание различной посуды. Ну и, что самое немаловажное, это все-таки размер самого камин мангала. Он занимает реально очень мало места.